Надеемся, что э, революция еще впереди, что трудовой народ, который брошен сегодня в нищету, он э, осознает свое положение тяжелое и объединится и даст буржуям. По одному месту. Мы должны выступать за то, чтобы народ сплотился и сбросил эту буржуазную паразитическую власть и вернул нашу родную советскую власть. самозащита, самоуправление. Лет. Сама посеяла у них зерна правды. И... шесть лет назад.